ребенком? Кто тебя ушиб бетонной стенкой? Ты же хочешь даже не срываться. Что ты так вцепилась в эту падаль? Гром небесный, выгляни в окошко. Всюду праздник белой рубашки. Унтер-Цезарь шпарит по бумажке, умники его стоят поодаль. Над его врагом кружат вороны. Он не будет нынче похоронен. Он не будет, слышишь, Антигона? Ну и вонь, закройте, что ли, рама? Может быть, ты просто идиотка? Кто же ходит поперед трамплина? Камикадзе, скомканная вата в горле триумфального тромбона. Антигона, посмотри на дядю. У него же лапы, как у быдла. Антигона, у него же когти. У него же дети, слышишь, падла? Пожалей ты старого болвана. Что о нем подумают потомки? Кардиналы, фюреры, генсеки. Антигона, у него же танки, ты, бухая черь кровосмешения. Тани Лариной и Зои партизанки. У тебя же лопнет селезенка, стоит им начать свое шуршание. У тебя же ухо в рот поедет, как они свои откроют сейфы. Антигона, нет такого кайфа, на каком у них мозгов не хватит. Или ты не знаешь гороскопа, вспомни. Боги потакают эпигонам, гунам, конокрадам и легавам. Или ты ослепла с недосыпа? Или ты очнись, твой брат подонок, а жених ни курица, ни яйца. Будь они из ФИФ или слубянки, ахинейцы — это ахинейцы. Деточка, а может, ты стукачка? Шустрая Лаврушкина подружка, биогормональная ловушка, и гребешь себе по безналичке? Или ты никак с иглы не спрыгнешь? Или что не сходится по Фрейду, у тебя в башке какой-то клавиш западает? Хочешь сигарет? Ну подумай, на кого ты тянешь? Хахали твои отвоевались, скурвились дружки, а может, вышли в люди? Кто в Пелопоннес, кто в мегаполис, кто в опричники, да что ли еще будет? Антигона, в мире антиномий, в мире верблюжатины и спида, в фокусе общественного бреда, в мире книг, животных и спецмнений, кто ты? Антиголубь антимира или диссидентская химера в ракурсе Софокла и Афгана? В темноте, в отчаянии, в чете, во главе и в гуме у фонтана. Со щитом ты или на щите, Антигона? Кто ты, Антигона? На место всегда претендентов найдется уйма. Не хочет? Не надо. Бери пальто, вызывай такси. Подрастем и напишем о нем мемуары. Три вялых дюйма. Мы большие девочки. Больше всех этих помещений. Постучаться в трубу, и наш адрес отныне таков. Город стертых и неотвеченных сообщений. Улица длинных, непринятых нами звонков. Мы бродящие девочки из дрожжевого теста. Мы любой январь проживаем сочным густым июнем. Ну, полежим под его квартиру. Знак протеста. Зато потом встанем, поправим челку и гордо сплюнем.